такой стук в подвеске на маленьких ямах на BMW 5 серии GT, неважно, на любой машине. И рулем, если вот так чуть шевелить, вот он звук этот. Такие неисправности. На подъемнике сколько не шатали, ничего не делали. На ходу этого, кстати, не на ходу, а в стоящем положении, если будем крутить рулем, этого нет. Вот в маленьких ямах. Это очень хорошо слышно. Также при большой скорости, там 80 и далее, уже данного столько нет. Все хорошо. Если мы остановимся, тоже ничего нет. Это не будет на спидометре где-то километров 15. Вот он появился. Итак, виновник нашего торжества — это вот эта деталь, активный стабилизатор. Вот такой у него номерочек. Там лежит бэушный, но нормальный. Причина в чем? Если взяться за него с обоих сторон, сейчас покажу, получится, нет. Вот он, люфт, который как раз таки отдается по всей машине. Очень тяжело найти, на мой взгляд, потому что в подвеске таких моментов может быть много. Также вот здесь рулевой вал, он там стоящий, он его тоже снимал, смотрел. У него, кстати, тоже имеется люфт, но он не может так стучать. Но сейчас не слышно. Как-то так. Просто много сервисменов говорят, что на данных кузовах активные стабилизаторы не выходят из строя. Но оказывается, выходит. Меняется легко. Здесь два болта, здесь два болта. Ну, стойки, соответственно, масляные трубки. Он ваш, обратно ставим, все затягиваем. И все. Прокачка гидроусилителя. Дать машине провод чуть, все придет в себя. Снимаемся дальше. Так, бэушный стабилизатор уже стоит, все на месте, все прикрутилось. Оригинальный номерочек его вот такой. Все у нас совпало с нашим родным, все закрутилось. Вот эти подшипники и втулки даже оказались намного лучше, чем на моем. На моем все развалилось. Так, в нагрузке ничего не болтается. Все окей. Все, ставим защиту, подливаем маслица. Вытекло, кстати, совсем немного. Не знаю, 100 грамм, это меньше. Покрутим рулем, и должно все ожить. Если что, сделаем тест-проверку. Она прогонит масло. Не знаю, здесь плохо видно, как бы есть спускник. Зачем-то он нужен. И что это такое? А, нет, это он дышит, так, клапан. Обычный клапан. Все, ставим защиту. Запускаем мотор и едем проверять. Все, поменяли, выехали. Сейчас проверим. Здесь дорога, сейчас будет перекресток, как раз как на вибростенде. Ну вот, все окей, стуков нет, что и подтвердилось, что стучит. Все-таки на их сериях тоже бывает стучат стабилизаторы, хотя это проблема X5 до рестовых с активными стабилизаторами и рейками. Ну,
здесь видно были такие приличные ямы. Долил где-то грамм 30. Ну, как слилось, то это самое долил. Не знаю, завтра еще посмотрю, проверю. Сделаю еще как раз таки тест подвески еще разок. Пришлось долго искать, честно говоря. Такая необычная проблема, потому что стабилизатор себя не проявлял ни на подъемнике, ни, скажем так, на скоторазвальном станке, когда машина под нагрузкой стоит на своих колесах. Ничего особо сильно не прожать было. За стойки стабилизатора болтал, люфтов никаких не было. Уже потом, когда одну стойку стабилизатора открутил, прикатился, все стало понятно. Так, причин очень много на F-серии, особенно GT. И верхние рычаги прославленные бывают, болтаются в салимблоках, не в самих салимблоках, а в втулках, где болты. Стук тоже могут вызывать подшипники ступицы и привода. Очень много чего, но оказался стабилизатор. Всем удачи в ремонте данных автомобилей.